У жовтих водах вже багато років стояло відкритим особливо важливе питання. Каналізаційний колектор «Жовтоводськ водоканалу тривалий час знаходився в аварійному стані, але продовжував функціонувати. За останні роки ситуація значно погіршилась і загрожувала жовтоводцям катастрофою. Адже через мережі колектора, вже непридатних до експлуатування, стоки з усього міста йдуть на очисні споруди, і у випадку можливої аварії. Місто б залишилось без водопостачання та водовідведення. Для будівництва нового колектору потрібні були чималі кошти, для міста, просто кажучи, непідємні. Завдяки зусиллям міської влади кошти для складання проектної документації та власне будівництва колектору у сумі 2,5 з мільйони гривень були виділені. Але якщо кошти за короткий строк не будуть засвоєні, місто їх втратить. Тобто у бюджеті вони не залишаться, та й колектору нового жителі вже не дочекаються. Проект нового каналізаційного колектору було розроблено нашими фахівцями науково-дослідницького інституту. Кошти на будівництво є. Здавалося б, можна розпочинати роботи. Однак тут постає інша проблема: на місці майбутнього будівництва, а саме з південного боку колишнього заводу Електрон. Нашими мешканцями самовільно було розташовано металеві гаражі, які тепер у короткий строк необхідно демонтувати. Правда, не всі гаражі у цьому місті є необхідність демонтувати. Таких усього 13. Та обурення їх власників можна зрозуміти. Чи винні вони, що їх власність розташована над мережею нового колектора? «Цей колектор каналізаційний зараз вже в крайній аварійному стані». В прошлом году должны были были произведены эти работы по строительству здесь нового коллектора, но поскольку в прошлом году деньги не были выделены, вот, поэтому в прошлом году осталось это вот на том состоянии, как сейчас. В этом же году деньги уже выделены, подрядные организации уже есть, и работы по строительству нового коллектора, ну мягко говоря, должны были начаться еще вчера. С чем это связано? Ну, я повторяю, что коллектор этот старый, он уже в крайне аварийном состоянии. То есть, если авария может на нем произойти в любую минуту. А если произойдет авария на этом коллекторе, то этот весь город у нас останется без воды и без канализации. Можете себе представить, что из этого... Мы просто бачили. Да, мы просто... что это произойдет. Мы бачили. Бачили мы. Видели. Да. мы, да. мы... Поэтому, поэтому сейчас вам предлагается... Потому что сейчас все то... начало работ зависит сейчас только от того, как оперативно Сделаете все вы это уборку гаражей, вам выделено будет место на Западном массиве каждому колышек фамилия вот это ваш гараж, поэтому у нас к вам огромнейшая просьба все колышек, кратчайшее гараж. кратчайшее время перенести, гараж. перенести гаражи туда. Если мне не хотелось бы, конечно, идти на крайние меры в этом отношении. Но получается так, что если гаражей вы не уберете, то мы будем их убирать. Вынуждены были, будем тогда убрать с привлечением милиции, с привлечением всех соответствующих органов убирать эти гаражи. Если не будут убраны эти гаражи, то работы будут все равно производиться и отвалы будут они вплоть по двери этих гаражей. То есть не сможет пользоваться и этими гаражами. Власники гаражів емоційно доводили представникам виконкому та водоканалу свої особисті труднощі пов'язані з демонтуванням. Ви що пропонуєте 2,5 мільйона, які виділені на будівництво нового колектора із вашої картошки? Здесь Тут... я давай предлагали в в одному. Ви понімаєте то, що розроблено проект за бюджетні гроші, то що просчитано спеціалістами, зділа здійланий нам гаражі, нам гаражі. Было вот... Самого Принамежные... решения из Полкома по данному гаражу нету. Это справка, Это справка вам выдана. И выдано не конкретное место, а выдано только то, что вы в районе гаражей. Это все. Но на сегодняшний момент я так понимаю, что вы хотите для того, чтобы порешать вопрос. Чем-то людям хоть помочь. Какой Вот, вот давайте, давайте искать компромисс. Давайте. Для этого мы сюда и приехали. То есть вы согласны, что Коллектор ну, строить ну, надо, надо ну, делать. Вопросы мы эти решать будем. Как говорится, То уже первый шаг понимает, в решении да, этого да, вопроса, да, что да, вам выделены да, да, участки да, там, понятно, на западном. То есть вон да. там, недалеко. Это да, уже, да, как, да, как да. говорится, первый шаг в решении вот этих вот ваших да, проблем. А когда вы придете, напишите официальное нет. заявление ага, в исполком с просьбой надать вам место на гаражном массиве Захидный, под металлический гараж. Я выношу вас решением исполкома, включаю вас в список этот. То есть у вас будет Выписка с печатью, исполкома. Всю печать архитектора. Это, тоже архитект. это печать человека. Это, это исполкома. Паспорт это паспорт решение будет подписываться миским головою. Это не городская власть, После чего Конечно, с этим паспорт решением паспорт вы можете пойти место. в отдел земельных ресурсов, где оформите аренду под эту землю. У вас не будет не договор аренды. у Вас если будут если все правовые документы, что вы имеете право пользоваться этим этой землей под металлический гараж. Строительство коллектора будет производиться независимо от того. Хотим мы этого или не хотим. В данном случае на э, здесь стоит э, интересы, интересы города. Интересы города. Потому что если, не дай бог, он прорвется, весь город у нас ляжет. Это 100%. Это, вот. вы, вы это тоже понимаете. Конечно. И понимаете, что из-за 13 человек, владельцев этих гаражей, но мы никак не можем противопоставлять это интересам города. Вам помогать, тысячи. как говорится, мы по мере своих возможностей, безусловно, помогать мы вам будем. Первый шаг, вам места уже определены на массиве западной. Вы там можете, вот опять же, можете даже сегодня или завтрашнего дня подойти, возьмете свою землю, узаконите ее, и это уже будет, там вас уже, ни вас не тронет, ни ваших внуков, ни ваших прав, Потому вырытие. что это уже будет законно, ваш участок. Это и можете солнечное. там хоть небоскреб строить. Здесь это вам выдавалось временно, и вы понимаете, что это временно, оно всегда временно когда-то кончается, то ли через год, то ли через 20 лет. Вот прошло 20 лет, время закончилось. Время закончилось с выходом из строя коллектора. И поэтому хотим мы или не хотим. Я вас прекрасно понимаю, что вы здесь, как говорится, вросли корнями уже за эти 20 лет. Уже деревья повыросли. больно это, это как говорится, рубить це по живому, это я прекрасно розумію, але тут вже пріоритети треба вибирати. Вибору не. Так, да, у нас вибору немає. Ми поставлені перед задачей. Після тривалого спілкування і роз'яснень представниками влади щодо необхідності демонтажу гаражів. З їх власниками більш-менш дійшли згоди, посприяло цьому те, що людей не залишать без майна, а офіційно виділять і в законному порядку оформлять оренду землі, де будуть надалі розташовані її гаражі.